Всем добрый день! Сегодня у нас на обзоре будет Nissan X-Trail 2011 года выпуска. Погнали! Что, у нас в Питер наконец-то пришла зима. Очень холодно, максимально холодно, как это только возможно. Хотя вроде бы показывает всего лишь плюс 2 градуса. Как вы видите, немножечко у нас снега лежит. Поэтому мы сегодня решили, что возьмем условно полноприводный автомобиль. Для того, чтобы мы нигде не застряли, у нас все было хорошо. И сегодня мы вам расскажем про то, как это вообще живет сегодня у нас в 2011 году. Фу ты! В 2011 тоже мне ляпнул. В 2024 году машина, которая выпущена была в 2011. Давайте разбираться, что делать. Про саму машину я особо ничего не знаю, скажу честно. Пообщался немножечко с собственником, чтобы хоть чуть-чуть понимать, да, что здесь есть, чего здесь нет. Поэтому сегодня будем с вами разбираться вообще, как она ощущается и что вообще она из себя представляет на сегодняшний день, потому что машина, еще раз повторю, 2011 года выпуска. Стоимость ее была при покупке 1,5 миллиона рублей. Это было там 1,5, по-моему, примерно года назад. На сегодняшний день там по рынку можно будет посмотреть. Я говорить сейчас не буду, сколько она стоит, потому что рынок сейчас у нас максимально неадекватный. Если кому интересно, можете на всем известные сайты зайти и все это почитать. Вот, а давайте теперь начнем, наверное, с двигателя. Посмотрим, что там и как. Сейчас мы как раз нащупаем, наверное, эту штучку, чтобы двигатель открытый. Она вроде бы стандартная. Нет? Не она? Она. Во. Ништяк. Ой, тут какие-то тряпки. Так. Сейчас мы тут что-нибудь нащупаем. Или не нащупаем. Короче, чуть-чуть помучившись, я не понял, как эта крышка открывается. Если кто знает, пишите в комментарии, чтобы в дальнейшем не было таких конфузов. Испачкал только руки немного, полазил везде. Вот, что по двигателю? 2,5 литра, 180 лошадиных сил, вариатор, соответственно, здесь постоянный передний привод, подключаемый задний привод, то есть можно ездить на полном приводе какое-то время. Обычно здесь стоит всегда режим авто, чтобы можно было в любой ситуации контролировать все, что у тебя происходит, и чтобы машина тоже была в курсе, чтобы она была готова просто ко всему. Вот, что у нас по внешнему виду? Здесь у нас такой кондовый, можно сказать, внешний вид. Мне Nissan вот в этом кузове X-Trail никогда не нравились, просто потому что они как-то выглядят максимально устаревшие, мне кажется. Но здесь при этом у нас есть омыватели фар, что сейчас нет на многих машинах, которые выпускаются в 2024 году в том числе. Противотуманки у нас тут имеются, да и по передней части, наверное, все. Кстати, датчик дождя есть и датчик света есть. То есть здесь автоматически корректировка фар идет по свету. Вот здесь у нас, если посмотреть, на крыше есть как будто бы противотуманки, но неизвестно, не работают или нет. Я пока включать не пытался, наверное, даже и смысла в них не будет. Но в целом выглядит вот эта штука прикольная такая. Рейлинги на крыше этой. Колеса у нас здесь Yokohama резина стоит. Либо 17 либо 18 колеса. Знатоки можете прям написать об этом всем. Здесь у нас что написано? 225, 55, 18. Я угадал. Вот. Едет достаточно мягко. Реально чувствуется как диван. Потому что ты едешь, оно все такое скрипучее, валкое. Прям прикольно. Но сравнивая условно там по своим воспоминаниям с тем же самым джипом Grand Cherokee, они там плюс-минус одногодки были, потому что джип выпускался с 2000... рестайлинг с 2013 года. Это машина 2011 года. Поэтому джип там такой, он более собранный. Ну и, понятное дело, у них бюджеты разные. Что когда они были в то время, да, когда они выпускались, что сейчас. Но джип сейчас до сих пор сохранился в актуальном внешнем виде, можно так это назвать. Он до сих пор людям нравится, он до сих пор интересен, и он до сих пор не сливается как бы в потоке с общей массой. Он определенным образом выражается таким вот своим внешним видом, достаточно брутальным. У нас здесь в машине есть бесключевой доступ, он даже работает. Вот машина на сигналку встала. Машина, сигналки тоже по кнопочке открывается. В целом, 11 год. Люди
которые сейчас машины некоторые производят, до сих пор до этого не дошли. Это же, ну, кошмар. По поводу задней части. Она, наверное, чем-то напоминает Volvo XC90. Это у них, наверное, в те времена было модно, так сказать, делать такие фары заднего вида. Но в целом прикольно выглядит. Как бы ничего такого особенного. Мне не нравится то, что это выглядит очень по-старому, но внешне сама фактура, она как бы интересная. Здесь такие диодики прикольно сделанные по стоп-сигналу. Лобовое стекло. Заднее стекло просто огромного размера. Мы сейчас, когда ехали в машине, я смотрел в заднее зеркало, и машина-то длинная, да, она не короткая, и обзор просто, ну, балдежный прям. По багажнику наша любимая штука. Здесь, кстати, с задней двери тоже можно на бесключевой доступ ставить машину. Здесь у нас нет электрического подъема крышки. Ой, у нас тут даже камеры есть. Прикольно, даже 2. Багажник большой, потому что машина, да, как бы большая. Здесь можно разделить кресло заднего сидения, чтобы поудобней было погружать какие-то вещи крупные. Здесь также есть у нас крючочки разные с двух сторон. Simply Clever, так назвать можно. Подпол огромный, просто охренеть. Как вы видите, человек любит природу, гоняет постоянно с семьей на природку, на охотку всякую. Не, на охоту он, по-моему, не ездит. На природу точно ездит. У меня как-то так завелось, что в каждом видосе я говорю про то, что как было бы классно, если был бы большой багажник, чтобы туда можно было запихать как можно больше всего, чтобы можно было ездить на природу. По объему он хорош. Что еще сказать? Ничего здесь больше, наверное, не скажешь. Давайте, как обычно, наш великолепный тест заднего сиденья. Что у нас тут по задним сиденьям? Сейчас мы очечки куда-нибудь чуть-чуть спрячем. И пытаемся сесть сам за собой снова, как и всегда. Опа! И все. Зараза такая. Ну блин. Дверь не закроется, то что не мешает нога. Машина-то большая. И сидушки такие удобные, они большие, такие мясистые. Но сидеть, конечно, тут... Это что у нас? Это у нас поясничный, по-моему, подпор. Крыша, короче, низкая. Сиденье близко. Что у нас тут? Даже подлокотника нет? Он же должен быть. Зараза, вообще неудобно. Короче, места здесь вообще никакого, но сами сидушки по себе очень мягкие. Я сейчас попробую сиденье вперед чуть-чуть отодвинуть. Буквально 5 секундочек. Чтобы хотя бы немножечко здесь так висеть, можно так это назвать. Так, что у нас тут есть? У нас тут есть, кстати, 2 подстаканника. Таких больших достаточно. Пока еще все работает. Мне интересно. Это что-то не работает, что ли? Походу подлокотника здесь нет. Хотя он тут есть. А как он открывается? Непонятно. Прикольно. Места мало. Очень мало места. Но на дальняк, наверное, какие-то люди бы сюда сели. По-любому. Потому что выбора бы не было. Вот. А так скверненько. Давайте тогда вперед садим, посмотрим, что вообще имеется по рулевому управлению. На руле какие-то кнопочки имеются. Погнали вперед садиться. Еще что здесь есть из хорошего? Двери закрывают полностью пороги. Тут как бы грязновато, но в целом чище, чем в большинстве машин. Это большая редкость сейчас даже, потому что они не закрывают вот здесь вот порог, и вся вот эта грязь сюда залетает. Здесь просто из-за обуви грязной так получается. У нас тут имеется электропривод сидений, причем полный. Если вы помните, по последнему нашему обзору Шангана CS35+, там такого
мы не видели, хотя машина 2024 года выпуска. Музыка Bose. Выглядит-то прикольно. Кондово, четенько. Прям садись и едь куда хочешь. Погнали внутрь тогда, и там уже будем все это дальше разбирать. Smile when you're sleeping. Wonder who you're dreaming of. Oh, 'cause I could just see you with wine on your t-shirt and somebody else on your arm. Can't control this feeling. Wonder who you're dreaming of. After all of these nights laying right by your side, how could my brain make me feel so far? Maybe it's a case of paranoia. Nervous that I'll never really know you. What do I feel? Who do I trust? Maybe it's real, or maybe I'm just paranoid. Paranoid. Maybe I'm just paranoid. Paranoid. В общем и целом, здесь у нас имеются подстаканники, причем, кстати, прикольные, неудобные, вот так вот открываются. Туда бутылочки 0,5 помещаются. Тут есть еще пепельница, еще 2 подстаканника. Достаточно маленький бардачок, но вижу по наполнению здесь очень-очень много всего. Сиденья в целом удобные, они как этот, реально бабушкин диван кожаный вот этот. Подголовники такие интересные, с дырочками здесь сделанные. Все такое мягкое, прям. Здесь вот эти, как я сегодня говорил, валенки. Зеркальце имеется. Большие, кстати, как они называются? Юль, ты помнишь, как они называются? Нет. Козырьки, точно, козырьки. Вот. Противотуманки здесь есть. Понятное дело, электропривод всех этих стекол, электрорегулировки зеркал, как раз таки шайба полного привода, блокировки или переднего привода, помощь при спуске в гору, подогрев сидений передних, задних, типа климат, ручник. Кстати, вот здесь вот прикольно сделали то, что типа можно с кнопки заводить автомобиль. Удобно на самом деле. Сейчас мы его заведем, надеюсь. Вообще без вопросов. Автосвет, есть круиз-контроль. Сейчас мы музычку сразу уберем. Есть круиз-контроль, есть автосвет, есть датчик дождя. Есть еще вот такая газельская тема. Говорят, прикольная. Тут всегда что-то лежит у кого-то. У всех. У кого-то. Бардачок. Большой достаточно. Мультимедийная панель. Она здесь, понятное дело, не родная. Ее мы сильно разбирать не будем. Но звук, кстати, всего вот всей музыки, которая здесь может играть, он прям очень хороший. Управление панорамной крышей. Опа, люк поднялся. Но здесь не панорама, здесь по большей части люк. Шторка у нас тут ручная, можно ее вот так вот. Ковер этот задвинуть, самолет. И ковер самолет этот обратно отправить. Очечник. Что тоже, кстати, классная штука. Вот в некоторых машинах сейчас этого тоже нет. И это очень грустно. Купил бы я себе такой автомобиль? Наверное, нет. Но в целом, она же неплоха за свой бюджет в 1,5 тогда еще. Сейчас, наверное, я думаю, не плюс-минус тех же самых денег стоит. Кстати, вот по поводу омывания фар здесь кнопочка у нас имеется. Блин, ну не знаю. Это прикольная такая атмосферная машина, наподобие, наверное, BMW, которую мы снимали. Это то, что-то такое уже взрослое достаточно. Это то, что можно купить сейчас за относительно недорого, при этом кайфануть. Она будет плавно, мягко ехать, и ты не будешь долго думать о том, как ее обслуживать, где ее обслуживать. Сейчас всяких дилеров, по крайней мере, Nissan там достаточно много, машины голову не делают. Единственное, что мне всегда здесь от Nissan отталкивало, это их вариатор, потому что вариатор вообще, как многие могут догадаться, ну, не самое надежное, да, такое, но Nissan как-то начал их делать достаточно хорошо, вопросов к этим вариаторам вообще не возникает. И единственное, наверное, что по оффроуду будет не совсем комфортно, поскольку вариатор имеет такую штуку, как перегрев. Если часто, там, вернее, не часто, а долго буксовать там на одном месте, она может перегреться,
вылететь в какую-нибудь ошибку, и мы дальше с кайфом, с чувством, с расстановкой поедем не в сервис, а остывать. Вот. Здесь у нас пробег 214,5 тысяч километров, но, блин, кожа просто, я не знаю, либо ее перешивали, потому что это не накидки обычные, либо она реально так круто сохранилась. То есть какие-то заломы имеются, понятное дело, но сама по себе кожа, она до сих пор мягкая, она до сих пор выглядит прям сочно. Сидушки такие прям вот, ну, это же просто песня. Надо ехать, чуть дальше разговаривать. Сейчас будем ехать и комментировать, что как оно вообще едет. Погнали, получается. Короче, поехали, получается. Ой, кайфанем чуть-чуть. Еще здесь может быть такие звуки разные, странные, потому что багажник здесь не закрытый в плане сверху, и шумит чуть-чуть там то, что лежит в багажнике, а там много чего лежит. Слышали до этого чуть-чуть щелчок такой, как будто пальцы хрустнули у деда? Это у нас так центральный замок работает, чтобы все двери закрылись. Но едет он вообще мягенько так. Мы сейчас потихонечку поддавливаем. Бутылку слышно было, по-моему, чуть-чуть. Кто-то забыл сесть. Вот, сейчас мы прокатимся чуть-чуть по дамбе, по КАДу. Поймем, как она себя на дороге чувствует. Круиз-контроль, я думаю, смысла особого нет использовать здесь то, что он не адаптивный. Как бы в целом, как функция, да, прикольно, можно юзать его, будет нормально. Шумно сейчас в машине может быть из-за колес зимних, потому что они на шипах, а у нас как бы асфальт. Вот я сейчас педаль в пол продавил, мы с 90 куда-то что-то разгоняемся. 120. Ну, как бы никого сильно не догнали, никого не обогнали, нас никто не обогнал, уже хорошо. По эргономике здесь в целом все очень хорошо сделано. То есть вот ты сел вот так и просто плывешь себе дальше по дороге. На самом деле машина достаточно комфортная. Она прям вот плывет по дороге. То есть, понятное дело, есть машины, которые плывут еще лучше и тому подобное, но здесь, если так базово смотреть, то это одна, наверное, из самых мягких машин в своем классе, потому что все-таки это не большой какой-то джип, это прям, достаточно стандартный кроссовер, особенно для тех времен, когда это было выпущено 13 лет назад. Все нормально, что-то едем, куда-то едем, что-то с этим делаем. Возможно, наверное, был бы смысл на ней выехать куда-то на оффроуд какой-то, да, там пощупать его, можно так это сказать, чуть-чуть, поскольку у нас тут есть, хоть и одна, но есть блокировка. Может быть, мы даже что-нибудь там бы показали. Возможно, кстати, на этой же машине мы через пару недель там при тест-драйве еще одного автомобиля, может быть, заедем, попробуем как раз-таки на какой-нибудь оффроуд. Тогда уже, надеюсь, какой-нибудь снег выпадет. Уже можно будет прям по-зимнему, так сказать, прокатиться. Но машина это для повседнева вполне себе хорошая. Расход 11 литров. На новых китайцах, которых мы уже тестировали, там такая же история. Если просто ездить по городу, у тебя будут примерно там плюс-минус те же самые цифры. 8-11 литров. Поэтому здесь, понятное дело, что вместо нового китайца покупать эту машину, не знаю, я, наверное, лично для себя не вижу смысла, поскольку машина уже все-таки пробег, она там, хочешь не хочешь, а будет когда-то потихонечку она чуть-чуть требовать с тебя каких-то денег. И, обслуживание все-таки взрослого автомобиля — это такая история.
нужно быть готовым, что может что-нибудь отхлебнуть. А на китайцы там как бы гарантия, все дела, как бы можно спокойненько себе кататься, как бы припеваючи, ни о чем не думать. Че, надо чуть-чуть заправиться. Как без этого-то? Ну ты че? Ну-ка, соберись. Нам нужно топливо. Пожалуйста. Интересно, сколько здесь бак, кстати, я что-то не уточнял. Большой он, небольшой? Насколько его вообще хватает? Кстати, есть, по-моему, сверху фары, ну так, наверное, заходят. И как будто бы, как на старых японских и Ниссанах в том числе, и на Тойотах такие были штучки кривые, прыщи на капоте, по которым можно было ориентироваться, там, где у тебя крыло находится. Удобная штука. Машина, короче, это не для того, чтобы там наваливать как-то куда-то. Быстро вы ехать на ней точно не будете. Вы, скорее всего, будете просто ехать комфортно куда-то на ней далеко. Потому что вот спереди сидится, я не знаю, по-моему, прям, вообще ништяково. Руль старый, прям вообще. И меня вот, помню, как-то я хотел одно время купить Infiniti FX37, по-моему, или 35, не помню. Короче, руль был похожий. И у QX раньше был 56-х тоже такой же руль, только здесь такая вот посерединке мерзкая вот эта вот штука была огромная. Выглядит это, конечно, понятное дело, не совсем прям икона стиля, так сказать. Но ездить с этим можно. Так-то едет она хорошо, мягко, тихо, спокойно, без всякого напряжения. То есть, да, это вариатор, но вот, допустим, мы сейчас до 120 разгонимся, здесь будет меньше 2500 оборотов. Не сказать, что это прям, огонь, но это и неплохо, потому что расход у тебя держится здесь в районе там, скольки там, 8-10 литров. То есть, как по мне кажется, вообще норм. Сейчас мы едем по спидометру 120. Кстати, тут разброс по скорости вообще очень маленький. И у нас 2200 где-то оборотов. Прям вообще хорошо. Тормоза, кстати, хорошие, что для меня на самом деле открытие, потому что я уже привык к тому, что на старых машинах тормоза — это такое себе существо, которое вроде бы есть, а вроде бы и нет. Поэтому лишний раз лучше не нажимать ни на педаль газа, ни на педаль тормоза. Но здесь человек как бы за машиной хорошо следит, она вообще в целом в хорошем состоянии, даже вот так вот внешне сидишь, как бы, понятное дело, все старое, вот это все старый пластик такой, знаете, как на телевизоре, на обычном старом Дейву, вот эти огромные серые телевизоры были. Все вот тактильно, как это назвать-то, не то чтобы неприятное, тебя постоянно тактильно это куда-то отсылает, какие-то там 90-е годы, начало 2000-х, хотя машина уже немножечко из другого века, да, и машина достаточно для своего времени была такой, как утилитарная, что ли. То есть ее не брали для того, чтобы показать свой статус какой-то, да. Ее покупали, чтобы на ней куда-то ездить постоянно, чтобы ее, не знаю, наверное, чуть-чуть убивать на бездорожье, немного кайфовать в городе, чтобы она жрала немного топлива, была не сильно придирчивая к обслуживанию и тому подобному. То есть, все японские машины, по моему личному мнению, кажется, они все должны быть такими. То есть ты ее просто покупаешь, постоянно ездишь, с ними особо ничего не происходит. Но, опять же, если бы здесь был бы автомат, наверное, здесь вообще не к чему было бы придраться. Понятное дело, внешка — это вкусовщина, все. А по технической части вполне себе все хорошо. Насколько, опять же, я знаю, 2,5-литровые ниссановские моторы нормально живут. Возможно, кстати, даже похожие моторы стояли и на лоурельках этих интересных раньше, стареньких. Там, по-моему, тоже у них был. Либо был, либо его туда просто ставили, 2,5-литровый этот мотор. Даже если его туда ставили не просто так. Значит, он определенную свою надежность имеет, и он спокойненько туда встает, как бы не паришься, ездишь, обслуживаешь, масло заливаешь, как бы, и голову тебе ничего не делает.
вообще все приятно. Я все, конечно, по понятным причинам не купил бы такую машину просто потому, что она уже морально для меня лично устаревшая, да. Но люди, которые вот к этому относятся немножечко иначе, то есть им нужна просто условная же повозка, которая будет комфортно тебя возить. У тебя тут есть панорама. Понятное дело, она там без люка, у тебя будет чисто вот козыречек этот сзади открываться, да, и все. Но базово, что от нее еще требуют? Есть круиз, есть автосвет, есть автодождь, есть вот это вот магнитола, с которой, да, можно там что-то делать. Понятное дело, что это уже такой колхоз китайщины и тому подобное. Но, не знаю. Не знаю, что про него сказать плохого. Не знаю, что про него больше сказать хорошего. То есть, машина вполне себе надежная. 214 тысяч. Она едет, ничего не пинается, ничего нигде не гремит, не грохочет. Тормоза хорошо работают, на газ нормально отвлекается, руль хороший. Вот только единственное, что кожа на руле вот это вот какая-то, даже не кожа, а скорее резина какая-то. Че вы хотите еще от них? Вот кому эти машины нужны, они сами знают, что они им нужны. Они придут, ее купят и даже в ВУЗ дуть не будут. Я больше за технологии, за то, чтобы там машина была максимально технологичная, чтобы там было там условно куча этих мониторов. Понятное дело, кнопочки — это всегда хорошо. Но я за то, чтобы в машине было все и даже больше. Здесь в целом это все есть. Но некоторые моменты меня вот смущают. Условно, тут нет адаптивного круиз-контроля. По понятным, опять же, причинам. Машина достаточно взрослая. Хотя в те года взять даже, по-моему, джипы Grand Cherokee плюс-минус тех годов, у них уже был адаптивный круиз-контроль. У них там и пневма была, и все остальное. Как бы. Здесь эта машина немножечко не про то. Здесь по большей части утилитарная машина, которой ты будешь ездить от дачи, наверное, до работы и обратно. Все. Требовать от нее каких-то там сверхудобств не стоит. Но при этом она достаточно комфортная. То есть это такой компромисс между, я не знаю, машиной, которая будет классом выше, да, и ты не готов там много денег отдавать, ты ее покупаешь и не паришься, потому что ты не хочешь ездить на там разного рода маленьких седанах или недобитых вот тех же как раз-таки годов Кашкаях, которые они выглядят, внешне они, наверное, даже выглядят сильно похуже, чем эта машина, потому что внешне эта машина до сих пор как бы, выглядит неплохо. Понятное дело, что на дороге она выделяется тем, что она уже старовата, но если так посмотреть, то не знаю, вот, по-моему, неплохо все. Ты что думаешь? Нормально же? Как будто бы все прям хорошо. У нас еще и расход упал. Я вообще с кайфом. 10,9 теперь литров. Средний. Как по мне, нормальная же повозка. Это вот, знаете, если вот ее можно купить, наверное, ради прикола, в плане того, что есть же люди, которые покупают там себе всякие ЖДМ, вот эти темы. Мы уже, по-моему, как раз-таки, когда BMW обзор делали, тоже про эту тему говорили, тоже эту тему затрагивали. Прикол можно сделать с этой машиной такой, что ты ее покупаешь, тут есть полный привод, хоть и подключаемый там, да, но в любом случае он есть, лучше, чем передний привод. Ставишь сюда автомат какой-нибудь ZF-овский, ставишь сюда какой-нибудь движок епошечный, сами знаете какие. Что-нибудь раздуть, из него попробовать соорудить, мне кажется, прикольно было бы. А если этого всего не нужно, просто ездишь спокойно в магазин за покупками, ездишь куда-то на природу, не паришься, что ее где-то покоцаешь, потому что, ничего страшного с этим не произойдет. Я думаю, детали есть сейчас на Nissan в достаточно большом количестве. Как бы они у нас на рынке были там хреновую гору лет, и каких-то запчастей, я думаю, они тут и от Toyota подойдут в том числе, и от Infiniti, если надо будет. Но, понятное дело, на Infiniti там уже ценник немножечко другой. Но, по сути, машина вполне себе, чтобы сильно там голову себе не заморачивать ничего. Пишите свое мнение об этом автомобиле, что вы думаете по поводу него. Может быть, кто-то владел именно таким же автомобилем и есть чем поделиться в комментариях. Поэтому ждем вас там. Подписывайтесь на канал, ждите следующих видосов. Чтобы не пропустить, жмякайте колокольчик и ставьте лайкосы. Всем спасибо, кто смотрел. Всего доброго.